Исламский информационно-образовательный портал Azan.kz. Шесть наиболее сильных аскаров. Муфтий Абдуррахман ибн Юсуф Мангера. Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим. Альхамдулиллахи вассалату вассаламу аля саййидил мурсалин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Недавно я читал одного ученого, который пытался вывести из хадисов и Корана наилучшие формы аскаров, лучшие формы поминания Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, самые сильные из них. Их было много, но он сократил их до 6 наиболее важных. Сейчас мы постараемся быстро пройтись по ним, иншаллах. Если мы будем использовать эти 6 аскаров, мы найдем в них решение для большинства наших трудностей, печали и основных сложностей, через которые мы проходим. Для всех наших проблем физического или духовного характера. Это будет вашим оружием против любых видов трудностей и проблем. Первое – это салават пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Если человек непрерывно произносит салават, возможно, 100 или 300 раз за день, в каждое свободное время, в этом случае вы увидите благословения, которые будут нисходить на вас. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Кто произнесет одно благословение на меня, на того Аллах произнесет 10 благословений». Таким образом, если вы совершаете это в течение дня, вы удостаиваетесь этих благословений, здесь нет ничего сложного. Второе – это истигфар. Если говорить откровенно, я поставил бы его на первое место, поскольку истигфар подразумевает удаление из наших сердец всяческой нечистоты, и тогда мы можем получить благословение от произнесения салавата. Всякий раз, когда вы можете, произнесите «Астагфируллах». Если вы приучите себя к режиму делать это 100 раз утром и 100 раз вечером, это было бы лучше всего. Вы сразу почувствуете прощение, вам будет легче, у вас будет желание совершать больше благих дел. Потому что когда мы прощены, когда мы избавились от наших ошибок, тогда мы испытываем желание делать больше благих дел. Третий пункт – это нечто забытое, несмотря на то, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, побуждал это совершать. Это взывание к Аллаху через его великие имена, к примеру, слова которое, кажется, сейчас забыто. Сами по себе эти слова означают «Я Зуль Джаляли», «О обладатель величия», «Обладатель могущества, мощи». И икрам – это благожелательность, щедрость, доброта. Вы обращаетесь к Аллаху, говоря «О великий», «О величественный», «О тот, кто одаривает многим», все щедроты исходят от Него, и тогда Аллах одарит нас всем этим, когда услышит это от нас. Поэтому, как передается, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ищите в этом убежище, используйте эти слова при обращении ко Всевышнему Аллаху». Субханаллах, если вы начнете употреблять эти слова при обращении к Аллаху, произносить много их всякий раз, когда у вас что-то не ладится, когда вы нуждаетесь в чем-то или чувствуете необходимость обратиться к Аллаху. «Я Зуль Джаляли валь Икрам» — это два его великих имени. Иншаллах, вы увидите пользу от этого. Всевышний одарит вас, поскольку вы одарили его атрибутами величия, которыми он обладает. Поэтому вам будут дарованы блага, и снизойдет на вас милость. Четвертый пункт. Многие знают этот зикр, это слова «Ля хауля ва ля куввата илля билля». Здесь человек признается, что я не могу совершить ни одного благого деяния или отдалиться от плохого без помощи и силы Всевышнего Аллаха. По сути, у нас нет иного способа, кроме как вручить все наши возможности Аллаху Субхану ва Тааля. Поэтому пророк, алейхиссаляту вассалям, назвал их сокровищем из сокровищ рая. Это очень сильные слова. Иншаллах, если человек будет непрерывно произносить их, он почувствует силу Аллаха, Субхану ва Тааля, получит блага и милость Всевышнего Аллаха. Он увидит это. В этих словах много пользы. Пятый пункт – это слова что означает «нет божества, кроме тебя, пречистый,
от всего недостойного. Воистину, я был одним из притеснителей». Эти слова являются признанием собственных ошибок и в то же время восхвалением Аллаха Субхану ва Тааля. Это дуа пророка Юнуса, алейхиссалям, которая вызволила его из желудка кита. Отсюда мы видим, что даже если мы находимся в депрессии, самой тяжелой депрессии, мы не можем быть в худшей ситуации, чем оказаться в желудке у кита, откуда нет выхода. Из нашей ситуации все-таки есть выход. Это дуа произнес пророк Юнус, алейхиссалям, и тогда он вышел оттуда. Поэтому, когда вы оказываетесь в депрессии или столкнулись с проблемой, из которой нет решения или выхода, эта молитва принесет вам облегчение, если вы будете читать ее. Шестой пункт – то, что мы обычно называем третьей калимой. Она включает в себя «Субханаллах», «Альхамдулилля», «Аллаху Акбар», «Ла иляха илляллаху», «Ла хауля ва ла куввата илля билля». Включает все великие аскары, самые проникновенные из аскаров и поминание Аллаха. Каждый раз при произнесении одного из них для вас будет посажено дерево в раю при обращении к Аллаху Субхану ва Тааля. Эти 6 аскаров, которые я хотел бы кратко повторить. Первое – салават пророку, саллаллаху алейхи вассалям, дуруд шариф. Второе – истихфар. Третье – я зуль джаляли валь икрам. Четвертое – ла хауля ва ла куввата илля билля. Пятое – ла иляха илля анта субханака инни кунту минал залимин. И шестое – субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла иляха илляллаху валлаху акбар. Повторяйте их, размышляйте над их словами и обращайтесь к Всевышнему Аллаху через них, и вы почувствуете Его любовь, Его довольство, получите шифа, исцеление, а также получите защиту. Пусть Аллах Субхану ва Тааля позволит привнести их в нашу жизнь и одарит нас тауфиком. Подписывайтесь на наш канал.